когда мне будет 85, когда начну я тапочки терять, в бульоне размягчать кусочки хлеба, вязать излишне длинные шарфы, ходить, держась за стены и шкафы, и долго-долго вглядываться в небо. Когда все женское, что мне сейчас дано, истратится и станет все равно, уснуть, проснуться или не проснуться, из виданного на своем веку я бережно твой образ извлеку и чуть заметно губы улыбнутся. Когда мне будет 85, по дому буду твои тапочки искать, ворчать на то, что трудно мне сгибаться, носить какие-то нелепые шарфы из тех, что для меня связала ты. А утром, просыпаясь до рассвета, прислушаюсь к дыханию твоему, вдруг улыбнусь и тихо обниму. Когда мне будет 85, с тебя пылинки буду я сдувать, твои седые букли поправлять и, взявшись за руки, по скверику гулять и радоваться, словно в 25, когда нам будет 85. Thank you.